Принимая решение поехать на фронт, одно я решил для себя твердо. Я буду делать все, что мне скажет Волод, потому что это мой лучший шанс здесь выжить. Начинается какой-то контакт, стреляют две стороны, то не стреляйте. Даже если тебе кажется, что он не прав, он прав. Они положили кучу людей даже без нашей помощи, сами. То есть в среднем там роту почти ебало. Командир никогда не должен идти первым, но он берег своих людей и делал так всегда, до последнего. Садись на рюкзак, если нет места. Дорога на фронт долгая, местами тесная, но совсем не скучная. Здесь съемка видео. Читаемся! Ты снимаешь? Снимаешь. Ты там Так. руками. Привет, привет! До архива. Украина! Не Украина, а Беларусь. Але пичу, я сам с Ческого. Путь полон событий и новых знакомств. Вкусно себе. Ой, посмотри на него. Он как будто Не, так классно, ну мне нравится его тип. Я бы, сука, обесрался, если бы. Боевой оператор. Когда узнают, что я из Беларуси, всячески поддерживают и помогают. Беларусь. Беларусь. Серьезно? Пацаны, мы вам чуть-чуть еды положили. Фронт тянется не одной ровной линией. Чем ближе к передовой, тем опаснее становятся маршруты. Тем быстрее нужно передвигаться, и тем экстремальнее становится езда. Стрёмно немного, но я думаю, что все будет заебись. Я постарался взять с собой минимум личных вещей, потому что знал, что часть маршрута придется пройти пешком. К тому же нам предстояло нести вещи, которые нужно было доставить на позиции для ребят. Все, уже совсем близко к нему. Что, пацаны, батарейки заканчиваются? Война в Украине изменила жизнь многих, и каждому пришлось сделать свой выбор. Никогда не думал, что в 21 веке мне придется взять в руки автомат. Я не служил в армии, полжизни занимался дизайном, и вот я на войне. События, которые вы увидите в этом фильме, происходили 3 года назад, в мае 2022 года, в небольшом селе на границе Херсонской и Николаевских областей. Это была моя первая боевая задача, а для Волода, нашего командира, это был очередной заурядный день на войне. Это вот здесь мы по кустам шли, правильно? Да. Потом мы вот так вот прошли, вышли сюда, зашли. Вот мы сейчас здесь, пидоры здесь, здесь, ну короче вот так. Пидоров много. Понял. Патронов не хватит. Последняя информация, что я знаю, что в Новоплавловке пидорасов нет, но они туда приезжают, кошмарят этих. Жители. Да. Там еду забирают, коров подрезают, всякое такое. Боевая кампания в этом селе была частью большого плана по предстоящему освобождению Херсонской области. Белорусы должны были удерживать позиции в селе Калининдорф. Что, думаете, ну не наступать будут или нет? И будут С этого направления не наступать не будет, потому что они сами ебанутые подорвали мосты. Ага. Прояснив общую ситуацию на месте, я продолжил общаться с ребятами. Я приехал снять нормальный контент. Вот. С разведки пойдешь? Хуй знает, куда возьмут с Волотом, наверное. Ты приехал снимать войну или все сослали снимать войну? Это наш командир, Волод. Он с 16-го года воюет за Украину. И я хочу исправить ситуацию, показать, что мы, блядь, ебашим, нахуй, а не сидим за хуйней занимаемся. Есть такой шанс, блядь, это сделать. Я обрадовался, что иду с ним на позиции, потому что у человека с таким опытом можно было научиться многому. Куда по составу? Я с Волотом иду, не знаю. Нестабильный интернет. Удачи. Наблюдаем пожар рядом с позицией, где ПЗРКшники сидят. На 12. Принимая решение поехать на фронт, сложно было подготовиться. Но одно я решил для себя твердо. Я буду делать все, что мне скажет Волод, потому что это мой лучший шанс здесь выжить.
Как говорили мне опытные ребята, главное всегда слушай Волота. Даже если тебе кажется, что он не прав, он прав. Вообще, это по мне, тут можно, типа, снимать, типа, приходы, хуёб, артуха, добавить. А снимать контента, типа, блядь, я ебу. Ну, когда, типа, вся часть этой операции закончится, тогда, типа, его выкладывать. Тогда, я думаю, это будет уже похуй. Без проблем. Ты мне главное скажи, что мне можно делать, что мне нельзя, что мне вообще... Какой главный твой совет? Бля, понимаешь, в страхе, типа, этой серии, как, типа, расскажи, как вам. Ну, по-разному, блядь. Это, Короче, как хуй не за 200-ться, скажи, все. Столько, сколько имел военного опыта за своими плечами Волод, не имел ни один из нас. Поэтому я решил побольше расспросить его обо всем, что успею. Возможно, это спасет мне в дальнейшем жизнь. вы не знаете, куда летит какой-то хуя? Сразу падать. Сразу падает. Понял. Буквально один-два только сидит. Ну, если понимать по звуку. Когда летит реально так, как всегда он разлететь не может, если вкус угля выше, у вас есть тупо... Далековато, допустим, пару секунд слышишь звук, но что-то снаряда. Ага. Ты понимаешь адекватно, что звук прошел уже над тобой, и понятно, что упадет как минимум, блядь, в километре полутора от тебя. Если звук это километра, почему он реально куда прям приближаешься, ну, скорее всего, он тебя рядом с тобой. Вот, это тут до воздушного земли, блядь. Ну, это лучше ты, ты поначалу сюда, блядь, падаешь на текущую, а потом будешь контент послушать. Когда она летит в район рядом с тобой, а когда она летит в район не рядом с тобой. И вот он заводит меня на позицию, отвечает на мои вопросы, а я даже территориально не понимаю, где нахожусь. Крохотная деревня посреди огромного ничего. Произошла рокировка. Я забрал, блядь, этого беспилотного этого парня, как его, Руха. Даю вам коса. Кос все в качестве бойца, ходит на посты, все делает, блядь, в этом плане, блядь, ясно. Так, какая моя задача? Наблюдаешь, слушаешь движение, блядь, техники, какой-то хуй, схему без старше, без доведет тебе тоже. Понял. Есть, блядь, схема ориентироваться. Ты покупаешь эту хуйню? Типа, что там 12 часов, 6 часов. Ну, 12 прямо, Да. 6 назад. Да. Ну. Вот смотри, за 12 часов принимается вот это направление. Ага. Вот это. Короче, в населенном пункте, который там находится, Ага, в маленьких далеких селах, названия которых даже я не ебу, чуть-чуть, блядь, туда нахуй. ага. И типа вся вот эта сторона до 6 часов, до этой железной дороги. После того, как мы пришли на позиции, Волод рассказал мне, что нужно делать и как себя здесь вести. Наблюдай, смотри, слушай, И чуть что, рацию передаю или куда-то бегу, что Да, говорю? по рации. Все понял. Аптека есть, будем передавать. И передаешь тоже по рации, вы выходите на базу. База — это вот тот дом, где мы были. Там Мгм, человек на связи тоже дежурит на постоянии, то есть там, бля, связь тоже поддерживается. понял. И сегодня, бля, думаю, что вот сейчас я выведу тоже этих пацанов, разведгруппа наша, она выдвинется на 800 метров вперед. Ага. Первую ночь я заступаю на дежурство в паре с другим бойцом. Я понял. Вот. Разведчик. Научу уровень. Светит там. Так и живем. Это наш домик, где мы ховаемся. Вот. Пацаны принесли жрачки, надо сейчас за горячей водой сходить. Вот это наши боевые приколы, теплак. Ну, сами поняли. Погнали. Ну чё, мышь бегала, что-то хотела сожрать. Вот. Уже день светла. Подвал, куда никто не хочет прятаться. И копы. Здесь мы сегодня прятались ночью от обстрела. О, что-то уже начинает бабахать. Потиху, но ночью громче было. Сейчас пойдем заварим похавать и будем сменять беса на посту. Перед дежурством я решил немного взбодриться и сходил на соседнюю позицию к ребятам, у которых был кофе. Все, дякую, хлопцы. Первым на утреннее дежурство заступил бес, старший на нашей позиции. А я должен был его сменить в 9 утра. Да, вот я видел, когда в школке в первый раз увидел, как он разделся, я охуел. У него осколки в ногах. Так у него в спине В спине там. осколки. Блядь.
Шея. Вот если не он снайпер, и прям насквозь просто. Легкая прям. Угу, да, он рассказывал. Шея, голова, скулом голову залезет. Ну, да. Он в коме 3 недели лежал. Выкарабкался. Ну, вообще, красавчик. Ночью дежурит обязательно парами, а начиная с утра по одному. Мне впервые предстояло дежурить в одиночку. Hello, guys. Высматривали поле. Пока тишина, никого нет. Только он ебашит от взрыва где-то. Вот такой вот, пацаны, выкопали. Так, посмотрим с этой стороны поля. Высокая здесь трава. По идее, с этой стороны позиция ЗСУшников, и они должны контролировать этот сектор, но на всякий случай позырим. Тишина. Первое дежурство прошло спокойно, и я даже успел расслабиться. Дежурство закончилось, и я пошел на пересменку. Собрался лечь отдохнуть, но отдохнуть не получилось. Так, водичка. Водички с собой только взять. А мы сегодня въебли по ним, да? Конечно, если обстрел будет, все, что выходы будут, это нахуй. Блять, уже совсем близко. Мне сейчас будет тупо пиздить. Разъебывать элеватор. Волод 1, 4, 5, 0. Трубочка залезла. Обозначили, это, скорее всего, будет продолжать. Все, о чем я думал во время первого обстрела, что нужно максимально понизить силуэт и держаться ниже уровня земли. Окоп маленький, попасть по нему достаточно сложно. Все остальное от меня не зависит. Как говорил Волод, это война. Тебя либо убьют, либо не убьют. Стороны где-то ебашит. Летела? Да, осколок. Это осколок? Да. Ебать. Так далеко. В это время по рации на связь вышел Волод. Оказалось, что по их позиции в районе базы тоже бьют. Київ. Волод на зв'язку. Христа зараз на місці немає. Зараз по мне тоже прицельно. По кому бьют? По Володу? О! Да можешь выходить, урод, мне все равно. Мне как-то тут спокойнее. Копчик, нормально, тенечек. Охуенно. Обстрел закончился, и мы вышли из окопа. У меня появилось время, чтобы перевести дух. Ты молодой, ты особенный, студентский прорыв, без тебя ничего не будет. Зомби! А, Тимошенко. Ага. В это же время Волод снова повел группу в разведку. Нет, тут пока надо пойти.
Ну, да больше километров. Вы к пацанам туда заменяете или и туда и обратно? Нет. Мы перед ними и обратно. А, Мы засмотрим, что там дальше будет. понял. Если, короче, блядь, это будет тема сдвинуться, то должна пехота перезанять ту позицию, потому что они должны двинуться вперед. Если СУ пехота не даст, то, блядь, часть, ну, то Волок-2 будет перемещаться сюда. Я там немножко еще маркировки внутренних людей сделаю, и, блядь, часть людей отсюда перейдет на то место, где разведка. Если линия фронта будет вытягиваться дальше. Туда в поле получается. Да. Ну, удачи, хлопцы. С Волтом я познакомился в начале полномасштабки, 1 марта 2022 года. Он формировал первую белорусскую боевую роту и проводил тренировки на базе. Сразу было видно, что он лидер. Сразу понятно, что он командир. В короткий срок он создавал бойцов из людей, большинство из которых даже не держали в руках автомат и ничего не знали о войне. Как он говорил, самая главная ваша задача – не убить себя и вашего побратима. Если вы справитесь с ней, это уже будет заебись. Огромный боевой опыт оставил множество следов на его теле. Мне запомнилось, когда я впервые увидел его в общей уборной в Киеве на базе. Он мылся ледяной водой из умывальника. На его груди, спине, ногах, голове, шее везде были шрамы. До полномасштабки он получил серьезное боевое ранение, с которым любой другой человек не смог бы продолжать службу. Но не Волод. Волода это не остановило. Остановить его могла только смерть. Выходя на задачу, Волод заметил, что возле позиции валяется мусор. Он приказал его убрать, потому что любой мусор мог нас спалить. Сейчас уберу, давай. Это не сельский мусор. Что-то военное же тоже все выкидывают. После этого разговора я снова отправился дежурить. На месте нас оставалось трое, так как старший по позиции ушел в разведку вместе с Волотом. Волод-1, это база. В посадке вы на 9 наблюдаете какое-нибудь движение? Видишь это? Я ничего не вижу. Сейчас я пойду постараюсь. Волод-1 пока ничего не видим. Связь с разведгруппами не всегда стабильна. Волод часто заходил настолько далеко и настолько близко к вражеским позициям, что связи с ним почти никогда не было. И если у кого-то получалось услышать его по радийке, то информация передавалась по цепочке от позиции к позиции до базы. Волод вышел на связь, сказал, что на максимально далекой дистанции обстановка 4-5-0. Мое дежурство закончилось, и я решил эффективно потратить свободное время, поставив пауэрбанк на зарядку. На нашей позиции электричества не было, поэтому я пошел на другую. Пауэрбанк зарядился, и я, чтобы не терять время зря, решил поискать доступ в интернет. На позициях не было вообще никакой связи, кроме рации, а Starlink в начале войны был большой роскошью, и заполучить его могли далеко не все. Уже несколько дней я был полностью отрезан от внешнего мира, и мне хотелось отписаться близким людям, что со мной все хорошо, и какое-то время я редко буду выходить на связь. Так что отправился в деревню искать интернет. Населенный пункт, в котором мы находимся, совсем маленький. Здесь десяток жилых домов и небольшая железнодорожная станция. Наши позиции распределены по периметру села. В его центре находится база. Это жилой дом, который оборудован всем необходимым. Недалеко от базы находилась позиция Волод-2, один из наших наблюдательных пунктов. Здесь хранится основной боекомплект. Наша позиция – Волод-1. Это тоже наблюдательный пункт на самом краю села. Позиции Пчелки-1 и Пчелки-2 находились между деревней и точкой эвакуации. Их особенность была в том, что они располагались в водосточных трубах. На элеваторе и по флангам села находились позиции украинцев. И вот я двигаюсь между этими точками, ищу интернет и общаюсь с теми, кого удается повстречать. А здесь я слышал, что прям где-то рядом прилетало, за нас летело прям. Вот мы там, вот эти дыры, да? Ну это самое, ну мы же не считаем такого, мы сидим там. Ваши подсчитывали, 19 выстрелов. Ну 2 кассетника, но они там были. И тут 19 выстрелов. А вот этот парень думал, знаешь, как говорит, я не считал, я раком стоял. Я говорю, тоже раком стоял. Я говорю, 19. Он так, 19 снарядов, чтобы развалить туалет. На гражданке я дизайнер.
творческий человек. Вот, так что это все для меня такое новое. Тазики для нас. Все новое. Попал сегодня под раздачу? А? Попал под раздачу? Не, сегодня в окопах сидели, ну, близко летало, но сидела, свистела. Не здесь был, да? Не, там. Так, пойду делать дела. Ладно. Все, до видения. Интернета здесь не оказалось, и я отправился искать дальше. По дороге я встретил еще одного белорусского добровольца. Он предложил мне показать итоги сегодняшних прилетов, и я согласился. Итоги сегодняшнего обстрела. Просто разъебанный в хлам туалет. Вот прилет был. Здесь вот просто в щепки. Был туалет и нет туалета. Осколки все деревья. Естественно, поебало. Вот, стекла повылетали. Вот осколки. Вырвало. Вот еще прилет. Вот прилет. Вырвало нахуй часть рельс. Пристрелялись пидорасы. Во. Еще прилет. Закончив здесь, я отправился на другую позицию, чтобы поискать интернет там. И мне наконец-то повезло. А есть у вас какой-то интернет? Ну, можно. Есть. Попробовать. Попробовать можно? Ну, давайте, было бы... Мне хотя бы подруге отписаться, что я живой, а то я ей сказал, что... Скотч я сделаю. Так вот. Дайте мне хоть. Может, тут... Давайте, пацаны. Ну, если получится. Ну, я надеюсь. Так, что мне надо дать? Все, просто телефон? Включить интернет. Включил телефон. Сейчас. Ну, здесь вообще... Ну, и отписаться, само собой. От всех фабриков. Да. Включил интернет, да? Да. И типа могут сообщения поприходить, да? Да, конечно. Ну, как могут? А потом типа напишешь свое и точно так же поднимаешь? Да. Охренеть, круто, если это сработает, это просто будет бинго. Я буду в шоке. Давай, кинчика. Способ выходить на связь с внешним миром найден. Я поблагодарил парней и отправился на свою позицию. По дороге решил проверить новые знания и забрался на крышу дома, чтобы словить интернет. Добыча интернета. Вот так вот мы добываем интернет. Сейчас, надеюсь, начнут приходить сообщения. Вот там вон распи***чный туалет сзади меня. Видите, где поваленные деревья. Вон железка. Так, сейчас проверим сообщение. Согласен. Но на фоне солнца ты просто секс. Человек, которого вы сейчас видите в кадре, тоже белорусский доброволец. Его позывной «Витушка». Он устанавливает антенну, чтобы улучшить связь в нашем секторе. С интернетом оказалось все просто. Я слез с крыши и встретил бойца с позывным «Жерар». Сплю, захотел посрать. Встаю, одеваю штаны, одеваю Я майку. сегодня уже не первую историю, просто посрать слушаю. Давай, Одеваю майку, все, одел обувь, накинул баечку, взял туалетную бумагу, салфетки, захожу на кухню, первые приходы. Такой думаю, ну ладно, возвращаюсь, беру броню, накидываю на себя, все, сидим в комнате. Начало близко бить. Я говорю, вот, я пойду в окоп. Он говорит, да, все идем. Все, садимся в окоп, я в окопе сижу, и очень, вот прям вот давит. И я такой хлопцам, блин, побыстрее бы уже, просто так срать хотелось. Вот прямо перед самым этим, все, заканчивается обстрел. Я выхожу, и первое, что я вижу, что сортир нахер разнесли.
Да, это просто какой... И тут так, пи***расы. Да, Это охренеть. понимаешь, они по сортиру 2 раза хуячили. Первый раз там в 5 метрах от него, второй раз, блядь, в него. Им нужен был сортир. Ну, После этого разговора я вернулся на базу. Наша позиция была крайней в Калинингорфе, и точка снабжения была довольно далеко, поэтому еду нам передавали по цепочке. В этот раз еду нам принес Жерар. Примерно в это же время снова начался обстрел. Леха Мы стреляет. оказались с Жераром в одном окопе. зашел еды принес, блядь. Как сегодня, реально. Давай к Чеху уже дуй. Я сейчас к нему пойду. Обстрел закончился, и Жерар вернулся к себе на позицию, а Волод снова собрался выводить группу в разведку. Перед выходом он дал нашей группе наставление, как себя вести в случае, если что-то вдруг пойдет не так. Начинается какой-то контакт, стреляют две стороны, то не стреляйте. Если вы понимаете, что начинают стрелять с одной стороны, и пули летят в эту сторону, а мы что-то все замолчали. Начинайте, блядь, с паки ебашить нахуй туда, блядь, в сторону горба. Значит, уже что-то пошло не так, блядь. Побыть с ребятами? Так, пацаны, удачи, Волод, блядь, возвращайтесь. Возвращайтесь. Волод был человеком войны. Он всегда стремился попасть на фронт. После того, как битва за Киев завершилась, а Волод в ней участвовал, он отправился воевать на Николаевское и Херсонское направление. По Володу было видно, что здесь он как рыба в воде, что именно здесь его место, и он об этом знает. На позициях у меня была возможность отдохнуть, подумать о каких-то второстепенных вещах, вроде того, как зарядить GoPro. У Волода такой возможности не было. У него не было подобного свободного времени. Он был сосредоточен на боевой задаче и его выполнении. На его плечах лежала ответственность за весь сектор, за своих бойцов и за смежные подразделения, которые прикрывали наши фланги. Ему нужно было контролировать все, чтобы все выполняли свои задачи, чтобы каждая позиция выполняла именно свою функцию. А так как на войне никогда ничего не идет по плану, то нужно было еще и находить выход из кризисных ситуаций. Помимо этого, он всегда лично выводил группу в разведку и шел первым. Это нарушало негласное правило. Командир никогда не должен идти первым. Но он берег своих людей и делал так всегда, до последнего. Волод вышел в разведку, а у меня появилось свободное время перекусить. Сварил себе какую-то бормотуху, и, выходя на улицу, я неожиданно встретился с Брестом. У меня к тебе серьезный разговор. Да. Вы долбоебы? Такого поворота я точно не ожидал.